Ваня, приветствую. Команде соперников наш? Нет! Команде соперников наш? Нет! Алло. Чего, где объявление? Какое объявление? А, все, вспомнил, да, у меня вылетело из головы. Сань, твой. По игрокам! Все, да, хорошо, что напомнил, посмотрим, да. Бей, дай, бей! Оп, оп! Мой! Гай! До конца! Чё? Граем, хороший! Играй! Тим, там с мячом, там! Назад, да, или назад? Вот. Саня, ну. Вот, Тим, вот, Тим! Халёк, слева,
Мой входящий, дай, мой входящий. А мне два, нормально. Два можно куда. Опа, начинай. Сразу, повыше. Руки! Хорошо! Вернулись! Ну, вернулись! Браво! Давай! Леха! Меняй! Так, бой! Вот один! Ой, справа еще! Леха! Хорош! Сам! Белый! Делай! Да, все понял. Еще! Давай, Илюш! Сразу повернулись лицом! Найдите все игроков! Не надо бежать! Вот центр! Берем через, сыграй сразу! Вот центр! Один! Есть! Ребят, больше движений, лево сыграть, Макс.
Ребят, я же говорю, вот смена, под сигнал. Там бьющий на Прям ты сам, ты что аут не умеешь кидать? Матом не ругаешь. Давай, ребят, открыли. Поехали, мужики, играем. У меня два, кто? Играть. Ты решай. Алло. Давай. Да. Звонил. Ты звонил. Ну, ты звонишь. Не торопись подавать. Да я просто размышляю, как лучше сделать. Мне все равно вел покупать надо. Еще. Я хотел с одной стороны второй велик оставить, а с другой стороны думаю, нахрена мне два велика. Ну вот, типа, может все-таки купить себе новый вел, а старый продать и взять себе сап. Ну типа так лучше. Не, я планирую взять сап и кататься без тебя. Не, я просто, знаешь, как рассуждаю просто по поводу твоего вот предложения купить у тебя. Я думаю, гораздо лучше, если у меня будет свой все-таки, у тебя будет два. Там, если говорить, опять же, о том, о чем мы с тобой говорили, 3 лучше, чем 2. Ну, понял, в какой-нибудь ситуации такой. Я просто снимаю футбол сейчас на камеру. Все рассказывать. Вот. Суть ты понял. Единственное, наверное, придется подождать, там 100% рано или поздно будет какая-нибудь акция. Ну, какая-нибудь акция, и там тем более продавцы же разные. Это у этого продавца сейчас закончилось. Ничего страшного. Ну, я говорю, в конце, сейчас у нас что, май? Или что, май же, да, сейчас месяц?
Я уже поплыл на сапе. Короче, суть в том, что я хочу купить велик, да, и продать. Я вот как продам, так смогу. Ну, то есть надо понять, какую цену. Ну просто видишь, да, я не могу купить себе велик по одной простой причине, потому что их пока в продаже нет. Они непонятно в конце мая или в конце июня придут. То есть собрать за 100 косарей у меня только денег нет, велосипед. Вот, поэтому я жду те, которые должны. Вот. Еще не факт, кстати, что если они придут, то надо еще успеть купить его. Что за эти бабки они как горячие пирожки разлетаются. Ну, посмотрим, да, посмотрим. Не, но я понимаю, что может быть не по той же, да, там все равно какие-то там издержки могут быть, но это все равно может быть в итоге дешевле, чем, ну и по времени и так далее. Да нет, слушай, мне наоборот, кстати, я поговорил с этим своим другом по поводу, он говорит, что, блин, вообще прямо сейчас, наверное, ну, неинтересно, не то, что неинтересно, что времени нет, а вообще говорит, что буду иметь в виду, что если что, ну, есть такая возможность, потому что и рядом с домом. Не, я так и говорю, есть знакомый, занимается, типа, можно сделать. У меня сейчас опять, кстати, с утра по поводу фото в бассейне, там это водное поло, все вот это, короче, спортивные виды, водные виды спорта, заебись, я сказал, водные виды спорта, да, и может быть получится, там у меня тоже идея одна есть, как снимать на постоянной основе и может быть зарабатывать на буднях, скажем так, там родителям вроде как нравятся фотки, которые я делаю, и ну, вкратце может быть получится, потому что бассейн-то бюджетный, вот, ну, и сам бассейн не готов, ну короче не тянут они мои запросы по цене, как это ни странно, но возможно родители будут готовы в той или иной степени. Ну да, вот, может быть. Нет, там разные есть родители, там есть просто такие родители, которым Он мне будет скидывать, которых все сможет устроить, поэтому может быть получится. Там есть, я тебе вечером. Не, там есть схема, я тебе вечером позвоню, расскажу, чтобы не на камеру опять же. А то футболисты сейчас все, которые матч будут смотреть, посмотрят, схему мою украдут, все начнут фотографией заниматься. Не, я в наушниках. То, что ты говоришь, не слышно. А я фильтрую то, что говорю. Качественный китайский фильтр. Дешевый, качественный китайский фильтр. А у вас там какие-то соревнования были? Ты во дворе выиграл брелок в виде мячика. В виде мячика ты выиграл на турнире, правильно я понял? Все, поздравляю, молодец. Слушай, не знаю, я вот с рюкзаком гоняю на Алиэкспресс, я его купил за 1200. Отличный рюкзак за эти бабки, вообще просто я не могу не нарадоваться, потому что у нас, я смотрел, такие же рюкзаки по 5-6 косарей. Я сделал вывод, что нахуй они не такой ценой за рюкзак.
Лучше подождать немножко. Чем быстро пришел достаточно, там вообще буквально 2 недели. Ну, короче, да, суть я понял, на самом деле интересно. И то, о чем мы говорили, что в качестве фотографа там, или какой-нибудь ролик. Кстати, скинь мне видос, то, что мы наснимали. Я смонтирую ролик небольшой, как мы... Установи себе приложение, скачай приложение Яндекс.Диск на телефон. Зарегистрируйся там. Да нет, ну зарегистрируешься, а потом там в принципе интуитивно все понятно. Прямо с телефона загружаешь туда файлы, и потом, когда загружаешь, скидываешь ссылку на Яндекс.Диск. Там есть такая функция как раз, просто скинуть ссылку. Слушай, ну и у меня, видишь, я много чего загружаю, у меня до хрена там всяких файлов. И я что там 200 рублей или 300 рублей в месяц плачу за дополнительный терабайт, потому что мне не хватает кучу футбольных матчей, там фоток всяких, кучу всякой ерунды, я все время скидываю кому-то что-то. Мне не хватает места, которое там типа бесплатно. Тебе может хватит, не знаю. Ну ты просто установи, и там все написано, там разберешься. Там все просто. Кстати, я там разговаривал по поводу этого ресторанчика. Я так понял, что Андрей как бы всем занимается, а Михайлов, я так понял, просто работает у Андрея. Ну да так, мало ли интересно. Я просто думал, что они вместе. Нет, так они же их не знают, какая разница. Не знаю, почему. Ну там нет, там есть что еще интересного рассказать, но это я уже не могу. Ты будешь забирать, или они у меня дома будут как на складе лежат? Так, ну сейчас сколько времени? Так, мне еще сколько снимать? Первая, вторая игра. Еще сколько? Еще 3,5 часа точно. Ну, короче, часов через 5, наверное, дома буду я на велике. Да, конечно. Не, ну ты можешь по одной просто. Я здесь. У меня, кстати, после нашей покатушки вообще просто весь плечевой пояс убивает по-детски. Однообразно. Слушай, я не знаю, в физиологии не очень разбираюсь. Может, это и нормально. Не, у меня кисть больше всего. У меня больше всего болела кисть, потому что я поэтому и перестал так. Куда погнал? Не, очень хорошая тренировка. Я больше устал, мы потом пошли в центр гулять, там по городу ходили, гуляли, ну, кстати, в клуб не пустили с формулировкой, что я слишком старый. Типа слишком старый. Да, прикинь, мы с Настей пошли, короче.
Настя, короче, не растерялась. Она написала напрямую, что за фигня, почему не пускают. Вот, просто, как бы, это, ну, девочка, диджей, ее назвали хозяин. Самое угарное, что она ответила ей. Ответила, что это полный бред, как бы, извинилась, ну, в директе в Инстаграме. Типа, как так, почему? Но это охранник сказал. Ну, явно причина в другом была, да, ну, то есть, это бред. Ну, я цитата, мы подходим, он говорит, типа, слушайте, ну, там просто слишком молодые ребята все тусуются. Ну, то есть с охранником какие варианты? Что с ним, драться, что ли? Что с ним делать? Ну, короче, фейс-контроль не прошли. Он Никанор один раз подрался, короче, все, ушел из глаз, можно сказать. Аккуратно, балаган не бьет. Это готов? Я просто товарищ судья по мячу попал. Ногой. Молодец. Обещали дождик, на улице так заебись. На улице погода, опять песня, сказка. Время как будет, и бабки. Просто видишь, у меня товарищ в аренду сдает все, поэтому очень часто не получится. Понимаю. Так а я же, Леха, я же тебе претензий никаких не предъявляю, говорю. Я понимаю. Я тебе просто, ну, так и я говорю, как есть. Это факт. Так я тебе претензий не имею. Это ты мне предъявляешь, что когда пойдем. Я тебе объясняю, что, ну, я не тяну финансово. Я, конечно, понимаю, что там будет дешевле, чем я бы там брал за 1000-1500, там, скажем так. Ну и геморроя в 2 раза больше. Съездить, забрать, привезти, отвезти. Хорошо. Хорош, бедный. Илюш, чуть подсядь. Все, играй! Слушай, это пример. Да, я вот то же самое хотел сказать, что люди также к каршерингу вот, так же относятся. Могут бросить где-нибудь посреди океана и уплыть без него. Куда-то никто не пошел. Блин, надо всего лишь много денег, Леха, и все будет нормально. Я считаю, что не мужик должен всех тянуть всю семью, а ты должен тянуть всю семью. Остальные мужики как бы. Да, понимаю. Слушай, зарабатывала она хотя бы те же 30-40 тысяч. Она как минимум на себя бы сама могла их тратить. Ну, понимаешь, да, типа. Ты там... Ушел, хорошо. А так, да, а так получается. Ну, грубо говоря, она так за 2-3 месяца могла бы себе на тот же iPhone заработать. А не ты бы ей покупал. Трогай! Да нет, ну я без претензий, без каких-то, просто это дополнительная копейка. Вот и все, понятно, что, конечно. Да понятно, о чем ты говоришь, блин, да. Все ясно.
Ты же понимаешь, что тачка там половина 100% кредит. Там, от этой тачки половина ее в кредит, ты понимаешь же, да, все равно, что там навряд ли. Ну, у него семьи нет, правильно я понимаю? Ну вот. Блин, Леха, ну это лишнее доказательство, что все проблемы из-за баб. Слушай, я вчера погулял, сходил, тоже нормально потратился, я понимаю, о чем ты говоришь. А у меня жены нет. Ну так и есть. Копейки вообще, согласен. Да, конечно, конечно. Все верно. Все верно. Блин, звучит смешно, но это правда. Дешевле. Дешевле было. Давай, давай, беги! Делайте. Один перенесем! Слушай, Мой не идет, свободно! Там по игрокам, внимательно! Мой не идет, свободно! Ручки, внизу, синенький, ручки! ну у тебя умный кот, что поделаешь. Можно, давай! Я не играю. Белый, задел, вот, я не хочу такого называть. Это не аут. Даже я не умею бросать, а что они так делают? Оставим, никого, нажимаем. Я вижу, что все нужно. Вижу, задел белый. Слушай, я только сейчас подумал, что я мог пойти покататься, и ты бы даже не узнал. Ай, бля. Да я бы все равно не сдержался и выложил бы фотки в инсту. Я бы сам спалился. Слушай, ну заметь, что история настолько интересна, что буквально я вот выложил несколько фотографий, и люди сразу начали интересоваться. Ну, Свободный удар, ребята, опасный игра. не слышу. Поехали, свободно, прямой не идет, Володь. Дело! Дай, никого нет. Ну, короче, отмазался. Понятно. Ну а что, смотри, мы-то как бы сами таскаем, реально, а ему получается за себя и за жену надо таскать. Как и тебе. Тебе тачку надо делать. Ай-яй. Да,
да, конечно, так нет. У меня сразу, ты когда упал, у меня сразу паника, как я один дотащу все это. Если ты утонешь, это сколько геморроя, отписок, бумажек, вот это, ну, понимаешь. Хопом объяснять, как все произошло, время терять, короче. Да тяжело утонуть, конечно. А это одновременно произошло, я со стороны смотрю, ты, получается, под воду уходишь, и он 2 раза крутится. Я сам удивился, что он обратно встал на, ну, как бы, на... Неужели я так долго был под водой? По инерции. Блядь! Товарищ судья на спину. Антон, нет, так не бежит. Да, перезай. Антон, что делать дальше? Он тебя не толкает. Ну, мне тебе не объяснить так. И жалко в этот момент я GoPro выключил. Жалко в этот момент GoPro я выключил. Короче, надо было в другую сторону разворачиваться. Ну, короче, я понял, да, на изи. Так я тоже так чуть не упал. Помнишь, я тебе еще говорил, что я чуть не упал, как на дрифте? Не, до этого был момент до моста. Я точно так же чуть не упал, когда весло воткнул. Помнишь, я тебе еще сказал, что, блин, как на дрифте? Мы когда еще в Финском были, не в канал, когда мы зашли, мы еще в Финском самом были. Я вот там точно так же чуть не навернулся. Кстати, про весла. В Декатлоне вот эта цена, которую я тебе скинул, это чисто за САП. Я смотрел на ценники, и это, да, первый, который поменьше, он без резинок на носу, короче, то есть там даже вещи не закрепить. А второй вот с резинками, который до 80 килограмм, но он без весел. Я посмотрел, там в Декатлоне стоят весла, я не знаю, они карбоновые, наверное, 10. Я не знаю, из чего они сделаны, что это за весла, но там реально стояли, я которые увидел, они реально за 10. Ну, то есть, я хрен знает, что они делают, эти весла. Но что-то очень приятное должны они делать за такие бабки. И это в Декатлоне, понимаешь, в Декатлоне. Это значит, профессиональные весла там вообще можно. Мне проще выйти, дерево срубить и вытащить самому. Ну, не проще, но дешевле.
Лех, я тоже не жалею, иначе бы мы просто не выплыли в той ситуации. Мы, ну, на одном... Просто на одном весле, просто вот так вот, ну, мы бы не выплыли. Мы, может быть, выплыли бы, но мы бы там к утру, может, приплыли бы. Так сносило жестко. А так реально, как на байдарке. Я видео не смотрел. Ты разберись с Яндекс.Диском и скинь мне тоже ссылку. Я скачаю в нормальном качестве, потому что в WhatsApp оно сжирает. Я понимаю, что это, Леша, это тяжело. Это непросто. Как я тебе говорю, самое пиздатое, что ты снял видосы, посмотрел сам все, что интересно, и все. А тебе начинают писать, когда ты скинешь там видео, фото, ты думаешь, что я уже все посмотрел, мне не надо ничего, идите в жопу. А я уже лет 10 в таком режиме живу, это, знаешь, просто... Ну, самое, знаешь, ничего прикольное, что когда мне за деньги платят, ты, бывает, отфоткаешь какую-нибудь фотосессию, и потом тебе люди деньги заплатят, и потом еще фото требуют. Представляешь себе? Наглость какая. Самое херовое, знаешь, как самое херовое, когда ты отснял какой-то материал и отснял его херово. Ну, реально плохо. А деньги тебе уже заплатили. А скидывать ты не хочешь материал этот, потому что думаешь, блин, ну, это плохо. Вот, и ты, конечно, через не могу потом все равно скидываешь. Так что вот, не знаю. Короче, не знаю, я посмотрим, как велики поступят. Кто забил-то, я не увидел. Рикошет или что-то было. С крупного плана обойдутся. Что, ни хрена не понял, что произошло. Как и ты. Да, ладно, если там что, как... Ой, хорошо. Ну да. Я, может быть, даже буду домой ехать, заберу тебя просто на елке. Давай связь. Давай! Судья! Кто стоит, кто будет ходить? Они вдвоем, ты не видишь, как твой тоже хватает. Еще раз объясняю. Не спорь, пожалуйста. Он тоже хватает, поверь, они вдвоем борются.
Павел, мне живое! Даня, кого держишь? Головой будет! Я жду мяч, может отдать, ты понимаешь? Забить ему, забить ему. Внимательно! Развернули! Готов! Грай! Врата! Грай! Давай, делай! Ребят, сразу убегайте. Давайте подальше, внимательно! Еще играй! По игрокам возьмите, по игрокам!
белый, белый. Сразу с игроками!